Selamun aleyküm. Gelecek bayramlarınız hayırlı olsun. Çok bayramlar geçiriyor. Дорогие гости, мы сегодня собрались, чтобы отпраздновать День Победы в Великой Отечественной войне и чествовать наших участников Великой Отечественной войны, познакомиться с нашими героями, которые положили жизнь, чтобы мы сегодня вот так красиво жили. И также расскажут вам небольшой исторический экскурс, кто как воевал. И поэтому для начала нашего мероприятия я предоставляю слово председателю региональной общественной организации Крым-Бірлігі Ситумераға Неметулаеву. Наши могилы, кладбища начинаются от Марийской ССР, Урал, Средняя Азия, Казахстан. Сегодня мы в Крыму. Слава Всевышнему, мы вместе с вами у себя на родине сегодня празднуем 70-летие победы над фашистской Германией. Каждая семья крымских татар абсолютно представляет историю, о которой можно фильмы снимать, о которой можно очень много писать. И исторически сегодня в процентном отношении среди всего населения Советского Союза больше всего героев Советского Союза и героев, представленных к наградам, это крымские татары. Я горжусь своей нацией и горжусь тем, что я крымский татарин. Также мы сегодня, все, кто могут, 9 мая абсолютно приглашаем всех на площади Ленина, пройдем, покажем наших героев с фотографиями, с портретами. Будет очень хорошая делегация наша. И желаю всем здоровья. Дайте мне побольше сказать. Также мы сегодня, организация, которая общественная наша, мы для всего Крыма. Все, кто живет в Крыму, мы один народ и должны все быть одинаковы, встречаясь, провожая. Кто-то, чтобы сверху не говорил, это татарин, это болгарин, это армянин или что-то. Мы одинаковы. У нас у всех дети. У нас у всех сегодня внучки растут. Мы сегодня в Российской Федерации. Я также очень горжусь, это на самом деле от сердца я вам говорю. Я очень люблю и ценю нашего президента. И верю в то, что Россия будет одним из самых мощных государств в мире. Вот это сегодня, что творит там Запад, что творит там Америка, оно все пройдет. Потому что человечество видит тот путь, куда они привели уже украинский народ. Это ниже не бывает. Там сегодня разруха, очень большое кровопролитие идет. И принимают те законы, которые чужды для человеческого разума и для ума. Второе, мы хотим вместе с вами в июле месяце, или когда оно получится, провести Хурултай. Чтобы мы вместе с вами выбрали делегатов Хурултая. Для чего это? Тот Хурултай, который сегодня там с Киева выступают наши экс-главы, которые были. Это Хурултай, который по законам Украины. И только делегатом мог быть житель Украины. Поэтому оно автоматически должно сегодня распуститься, и мы должны избрать новый. Пример приведу. Верховный Совет Крыма. Для чего провели выборы? Провели для того, чтобы Госсовет по законам России, Российской Федерации проголосовали депутаты работать в российском поле. Вот для этого нужно. Поэтому только с вами вместе мы это проведем. Также сегодня, конечно, очень болезненно и на душе у меня, у вас всех вместе, 18 мая, который идет. Мы все делаем для того, чтобы провели на площади Ленина, собрались мирно, спокойно, приглашаем абсолютно всех жителей Крыма, чтобы это никогда не повторилось. Ни над одной нацией, какая живет в мире и в человечестве этом. Вот это наша программа. Сегодня мы пригласили тоже наших гостей. Мы еще раз очень благодарны, что вы нашли время, пришли, поверьте, Крым-Бірлігі для всех. У нас организация, которая вообще не отделяет. Татарин, это грек, болгар или что-то. Но, конечно, основное все мы для своих наций, для своего народа делаем все,
чтобы нас признали во всем мире, чтобы мы, работая, живя по российским законам, представляли своих. Во всех структурах власти должны быть все, абсолютно. Тогда оно будет признано, тогда народ наш будет признан во всем мире. Над этим мы работаем. Еще раз спасибо. Сау болын, Алла сізге саулық берсін. Слово для приветствия предоставляется региональной национальной культурной автономии греков Таврида, депутату Госсовета Крыма Шонусу Ивану Аристовичу. Приветствую всех, в первую очередь приветствую ветеранов. Этот год 70-летия Великой Победы, победы в Великой Отечественной войне и, самое главное, победы граждан советского государства. Я хочу поздравить ветеранов. Почему? Потому что 9 мая мы встречаем с радостью, с таким чувством, с волнением, с глубоким осознанием масштабности этого исторического события. Мы благодарны поколению победителей. Все мы знаем, что война – это очень трагическая ситуация, и жизнь во время войны измеряется минутами, а порой и секундами. И сидящие здесь, и тех, кого сегодня нет с нами, они приложили максимум усилий и доказали, что они настоящие граждане своей страны. А всему миру они показали, что любовь к своему Отечеству намного сильнее любого врага. И хочу сказать, что греки активно участвовали в Великой Отечественной войне. Очень много у нас героев Советского Союза, дважды героев. Греция – это та страна, которая первая дала отпор итальянским фашистам, именно в полном понимании этого слова фашизма. И греки везде активно участвуют в защите тех мест, где они проживают, а в данной ситуации Крыма и России. Поэтому мы благодарны и президенту Российской Федерации об указе, который коснулся всех народов, которые пострадали во время Великой Отечественной войны в 1944 году и были депортированы. Благодарны и руководству Крыма, которое очень много внимания сейчас, особенно в этот год, уделяет ветеранам. И об этом говорят масса мероприятий. И мы активно участвуем в этих мероприятиях. Я еще раз желаю здоровья, мира, добра и благополучия. У нас в гостях также немецкое общество. Мы даем слово представителю немецкого общества Елене Генрих. Я очень и очень рада нашей встрече. Почему-то мы отдельно всегда были. Я рада тому, что мы должны объединиться обязательно. Потому что я помню этот день, когда нас депортировали. Только нас депортировали в конце сентября, в августе месяце, в это время, 1941 года. И это был поезд, который в Товарняк, как вы говорили, и прочее, и прочее. Многое по нашей семье прокатилось. И поэтому я так рада, что приехала сюда. Я член президиума немцев Крыма. Я из Бахчисарая. Там очень много татар. И сейчас мы работаем все вместе. Уже собираемся последнюю пятницу месяца. Приходят нам все руководители меньшинств. Я поздравляю вас с Днем Победы, который я тоже помню очень хорошо. Я ее встречала в Казахстане, куда нас выслали, и мне было 10 лет. Поэтому я помню, как прибежала мама, она врач была, распахнула палатик, бабушку обнимает, бабушка немка была, и плачет. Кончилась война, все вышли на улицу, кто плакал, знали, что пришли похоронки и больше не вернутся. И плакали, а радостно обнимались те, которые ждали. А потом пошли солдаты с вещмешками, стали возвращаться. Но когда нас реабилитировали, в 1956 году написали «без права возвращения на родину». И поэтому я не из Крыма, я из Ставропольского края. Немцев выслали в один день со всех уголков Советского Союза. Это было под конец сентября, начало, в общем, в одно время. И мы поехали все в Казахстан, некоторые попали в Кыргызстан. Я очень рада нашему объединению. Я живу в доме в Бахчисарае,
где 81 квартира принадлежит татарам, и одна немка живет в этом доме. И мы очень хорошо живем. Слово предоставляем заместителю председателя болгарского общества поэзии Калининградской Паличеву Ивану Савельевичу. 9 мая исполняется 70 лет, как прошла страшная война. Мы вот дети, вот там выступала женщина, я говорю об этом. Нам было где-то по 11-12 лет во время войны. Это страшные дела. Дорогие друзья, мы здесь, я, например, помню до войны, мальчиком был это самое, помню, у нас не было такого, чтобы кто-то на кого-то сказал, ты татарин, ты болгарин, это самое. Ну не было такого. Ну, я знал, что крымские татары здесь у нас в Крыму были третьим народом, даже однажды были вторым народом. Вот. И все, вот мой отец, дед, прадед, все говорили по-татарски, все пели песни по-татарски, занимались это самое. Никто ничего абсолютно это самое, никаких вопросов не было. А вот после этой жестокой войны, когда нас выселили насильно, начались вот эти вот разборки. Ты вот такой-то, ты вот такой-то. Так давайте это дело зачеркнем и скажем, мы в Крыму, в благодатном Крыму. Поэтому давайте дружить вместе, как должно быть. Я, например, был в Казахстане депортирован. Я должен сказать, что вот казахи нормальный народ, прекрасный народ. Я бывал, это самое, они на меня, это самое, болгар была, отр была. Сажусь, все с ними, там, это самый Дастархан, разворачиваю, все как положено. Поэтому всем вам желаю здоровья крепкого, счастья в нашей жизни. У нас сегодня в гостях гость из Турции, председатель Федерации крымско-татарских дерников Турции, университет. Мы ему тоже хотели бы предоставить слово, но постараемся сейчас с переводом его выступление озвучить. Saygıdeğer divan, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Уважаемые дамы и господа, я хочу вас поприветствовать на данном мероприятии. İçinde bulunduğumuz 2015 yılı 2. Dünya Savaşı'nın 70. bitişinin 70. yıl dönümü oluyor. Böyle bir yılda böyle bir toplantının düzenlenmesi son derece anlamlı buluyorum. Bugünkü bu toplantıyı düzenleyen Kırım Birliği Teşkilatı'na da tebrik ediyorum. В этом году 70 лет со дня окончания, со дня победы в Великой Отечественной войне. И данное мероприятие является очень смысловым, очень по теме в данный момент проведения такого мероприятия. И я хочу поблагодарить организацию Кырым Бірлігі за организацию, за проведение данного собрания. Son derece anlamlı bir konu. Bu toplantıda 2. Dünya Savaşı'nın gazilerinin yer alması ve 2. Dünya Savaşı'nda büyük yara alan Kırım'ın tüm halklarının da bu toplantıda bulunması beni son derece sevindirdi. В частности, я очень рад тому, что на данном мероприятии, на данном собрании присутствуют победители в той Великой войне. И их участие добавляет важности, делает это мероприятие еще более важным, чему я очень рад. Bu toplantıda yer alan Kırım Tatarları, Grekler, Almanlar, Yunanlılar, Ruslar, Ukrayniler 2. Dünya Savaşı'nda ortak vatanımız Kırım'da vatanımızı korumak için bir arada savaştılar. Те народы, представители которых сегодня здесь находятся, то есть греки, болгары, молдаване, татары, все вместе защищали нашу родину Крым. И то, что сегодня они опять собрались вместе, я очень рад этому событию, что вы сегодня собрались. Ama maalesef 2. Dünya Savaşı yıllarında Kırım Tatarları daha büyük bir yara alarak vatanlarından sürgün olma durumunda karşı karşıya kaldılar. Но, к сожалению, крымские татары подверглись наиболее ужасному событию, то есть после окончания Второй мировой войны их выселили с родины.
o yıllarda vatanımız Kırım'a sahip olan Sovyetler Birliği haksız bir yere Moskova'da Politbüro Kırım Tatar halkını suçlayarak sürgüne göndermişti. В те года управление государством, то есть власть СССР, приняв решение, выселила крымских татар с их родины. Ama şu bilinmelidir ki bizler diasporada biliyoruz. Kırım Tatar halkı Sovyet ordusunda Almanlara karşı en ön safta savaşmıştı. Но весь мир должен знать, так же, как знаем мы в диаспоре, что крымские татары были в самых первых рядах Красной Армии и принимали участие в защите нашей Родины. Ama çok mutluyuz ki halkımız daha sonra Sovyetler Birliği yıkılma sürecinin sonunda vatanımız Kırım'a gelip yerleşti. К счастью, крымские татары вернулись в Крым, получили возможность вернуться в Крым и на данный момент проживают на своей родине. İçinde bulunduğumuz bu yılda, son bir yıl içerisinde bölgemiz oldukça büyük siyasi bir karışıklık yaşadı. Прошедший год прошел для Крыма в политическом плане очень быстро менялась ситуация. И на данный момент Крым находится в ситуации становления, то есть только-только организуется государство. Ukrayna içerisinde yaşanan iç savaş döneminde çok şükür ki Kırım nasibini almadan bir referandumla Rusya Federasyonu'na katıldı. К счастью, Крым избежал того, что сейчас творится на Украине. Народ Крыма вовремя принял решение и перешел добровольно в состав Российской Федерации. 2014 yılında Kırım'ın Rusya Federasyonu'na katılmasından sonra Kırım Tatarları için bir şans doğdu. Rusya Federasyonu Başkanı Sayın Vladimir Putin, Kırım Tatarları ile ilgili bir rehabilitasyon kanununu imzaladı. В 2014 году у крымских татар появилась возможность, которой не было до этого. Президент России Владимир Владимирович Путин принял решение о реабилитации крымско-татарского народа. Biz istiyoruz ki diasporada yaşayan Kırım Tatarı olarak Kırım'da, ortak vatanımız Kırım'da yaşayan tüm halkların birlikte bir arada yaşayarak, bir arada hareket ederek Kırım'ın geleceği için iyi kararlar alsınlar. Мы, как диаспора крымских татар, проживающих в Турции, хотим, чтобы народы, проживающие в Крыму, действовали вместе, жили вместе и принимали решения вместе. Kırım Tatarları için Kırım'ın dışında yaşanacak bir toprak olamaz. Kırım Tatarlarının yaşayacağı tek toprak Kırım Yarımadası'dır. И нет другой родины у крымских татар, как этот полуостров. Нет другой земли для крымских татар, как Крым, кроме Крыма. Kırım'da yaşayan tüm halklar birlikte mutlu yaşasın. Ortak vatanımızı koruyalım. Я желаю, чтобы все народы Крыма жили дружно и защищали свою территорию, свою землю вместе. Teşekkür ediyorum. Благодарю. Теперь, я думаю, было бы хорошо, если бы наши ветераны, участники Великой Отечественной войны, тоже сказали бы то, что они хотели бы сказать нам сегодня. И поэтому первое слово я бы хотел представить ветерану 25-й Чапаевской дивизии Шевикатте Абибулаевой. Selam aleyküm, candan aziz, öz toprağımızda yaşayan ana babalarımızın ozdurduk, odan kalan ballar bugün de bugün işlep bizim halkın da birbirinden koşturgeni için men bek razım. 20 yıldan belli men öz halkımı görmeyip, öz anamны doğan köyünde yaşayım. Lakin köyümüzge bir kimse kelip Kamışlı köyü nerede deyip kemediler. Evet men bağışlayayım. Herkes öz işinde işlep geldi. Lakin bizim halk gibi
ішкіжі, біздің халық gibi талап еткен адамлар жоқ. Кім келсе айтайдым. 2 метро ерін қазып, 3 кере урожай ала біздің халық. Бек диққадан ішлеген халқымыз дедік. Деп оларға айтайдым. Кені мен өз башыма қарт олсам да ішлейім. 50 ел история жейдім. 11 ел 2 дәне бір сарайчыққа ошаған өзімні историямы музей деп açtım октябрь айында. Ләкін кене біздің халықлар elbette tıkaran бірліксіз olsalar da böyle adamların келіп tapamadılar. Мен кене разым. Бүгін мені кетіріп, шағырып, көріштіргенлері үшін жан жүректен мен разым. Енден соң бүгін бізге мүмкін не десек айтмаға. Енден соң сізден қалған балалар, өскен яш қысшықлар, оғланшықлар, олар енді бізге yaşayış gösterecek. Енден соң сіздердің балачықларыңыз, өскен балалар, олар біздің бүгін хорчалап, илерде өзлерінің yaşayışын тұтып, ватанымызын қолға яқшы тұтмақ керек. Мен 1 yaşından 20 yaşına келгенше яш партияға өзімні tarafımdan rica ettim. Unutmasınlar öz vatanlarını. Ondan da başka aytıp gelsek, bütün bizim halkın incitsalar da, biz gene de özümüzün indemeyip oturup, talaşıp, bu alğa getirdik. Men kene razım. Men özüm ballarıma ayttım. Meni adımdan bir kimsege dedim, yaramay sözler aytıp dedim. Men adımdan dedim, spekülasya yapmang dedim. Öz çarеңizin özünüz tapın dedim. Айтсам, şey çok. Самый главное, bizlerge birlik gerek. Birlik. Unutmamak gerekmiz birbirimizin. Ondan da başka bütün только özümüzde değil de çevre çetimizde olgan başka cemaatlarga da olarga da koşulup olardan da beraber vatan kurmaga tırışmak gerekmiz. Теперь слово предоставляем инвалиду войны первой группы гвардии полковнику Решетага Садретдинову. Вас поздравляю, во-первых, с освобождением Крыма, где я принимал участие в 71-й годовщины и 70-летие победы над фашистской Германией. Война – страшное слово. Первая империалистическая война началась 27 июня 1914 года, где приняло участие 32 государств с населением 1 миллиард. И погибло 10 миллионов. Вторая мировая война началась в 1939 году, где приняло участие 67 государств с населением 1 миллиард 700 тысяч людей. Что можно сказать? Еще раз говорю, что война – это страшная вещь. Я с 3-го курса этого института, Симферопольского педагогического института, ушел на фронт в Севастополь. Севастополь – это было, значит, если война у нас началась
22 июня нас, студентов этого института, уже в июле месяце мобилизовали в Севастопольское зенитно-артиллерийское училище. Надо было учиться 3 года. Однако немцы нас бомбили. И когда немцы приближались к Крыму, нас эвакуировали в город Уфа. И надо было учиться 3 года, но уже в январе 1942 года нас выпустили в здание лейтенантами. И мне звание лейтенанта назначили командиром зенитной батареи. Я принимал участие в Сталинградской битве, принимал участие в Курской дуге, это страшная была эта Курская дуга. И что? Здесь собрал все национальности. В моей батарее было 19 национальностей, даже 1 цыган был. Вот я принимал участие в освобождении городов Украины, Польши, Чехословакии, Венгрии и других. И вот дошел до Берлина. И моя батарея, на счету моей батареи, 17 сбитых немецких самолетов. Вернусь демобилизовался только в 1946 году. Еще раз поздравляю участников Великой Отечественной войны в боевых действиях, чтобы они воспитывали молодежь знать, что такое война, что эта война никогда она больше не повторялась. Большое спасибо Путину, который реабилитировал весь депортированный народ из Крыма. Вот уже почти год мы это дело отметили. И пусть вот этот народ, этот цветок нашей, вот здесь представители сидят, чтобы у нас до войны, я помню, не было разницы между украинцами, между греками, армянами и другими национальностями. И чтобы вот эта дружба навеки сохранилась в Крыму, чтобы мы жили в своей родине, и она с каждым годом просветалась, и чтобы наша дружба никогда не была потеряна. Спасибо за внимание. Теперь слово предоставим доктору филологических наук, профессору, декану Крымско-татарского факультета филологии Айдарага Меметову. Saygılı arkadaşlar, saygılı vatandaşlar, урматтуу жент иштиракчылары, күн сайын сиздердин сайыңыз азлаша. Аллага миң шүкүр, биз кенеде кайтып келдик ветаныбызга. Мен белесем, мына бул жаш несиллерден элбетте биринчи көрүшмек керек ve өз истегиңизди, өз билгилериңизди, өз демек катырларыңызды уларга айтып бермек керексиңиз. Мына бул бизде айталар, русча айталар, преемственность традиций дейлер. Анау селселеден, bir селселеден экинчи селселеге берилген адеттерimiz yok olup кетет, biz өзүбүз кабатлымыз. Ne üçün desеңиз, 23 yıl oldu kaytıp kelgenimiz vetanımızga, lakin biz tiklemedik ularni. Bu meseleden bir kimse uğraşkanı yoktur. Mına böyle cenkte iştirak etken adamlarını toplap cemaat o günde ularga demek söz berip çıkıp demek bir kimse hatırlaganı yoktur. Şunun için men yaramay sözler aytmak istemeyim evvelki meclis hakkında. Lakin men belgilesem mına bu yıldan başlap bu bir ananege çevrilir ve siz demek algan algıçlarını öz halkınızdan almak gereksiniz sonunayacak. Хотел бы предоставить слово нашему уважаемому, трудолюбивому, ветерану национального движения, который днем и ночью помогал нам организовать вот это мероприятие. Все вот эти фотографии, все это дело рук Эскендерага Умерова. И он написал книги про этих героев. Уже 4 или 5 книг вышли его.
под его руководством и авторством. Хотелось бы послушать вас, Искандер. Дорогие ветераны, сегодня присутствующие, а также которые не смогли сюда приехать. Я вас поздравляю с наступающим праздником 70-летия Победы над фашистской Германией. Уже много теплых слов сказали в ваш адрес. Я повторяться не буду, но я хочу уделить внимание на то, что сегодня действительно со стороны греков, болгар, армян или немцев, наша общая беда, возможно, может быть, даже и не знаете, за что нас выслали. Хорошо запомните, речь шел в момент 42-й год. Немецкая армия уже начала бомбить вокруг Москвы. В это время внутренние враги наши, внутренние в Советском Союзе, связываются МИД иностранных дел и своими коллегами Америки и Англии. Вот момент, когда Сталин бежит из угла в угол, то есть трудную минуту. Для этого что надо? Заключить договор. Написали договор 42-го года, в начале 42-го. В договоре указано четко и ясно. Окажет Рузвельт со стороны Америки, со стороны Великобритании Черчилль, окажет материальную помощь, техническую помощь, откроет второй фронт при условии, если Крым отдадут заселение американскими или английскими людьми. Вы понимаете? Главный вопрос заложен в этом. Это документально. Теперь, но Рузвельт, эти потребовали, они подписали этот договор, Сталин не подписывает. Что я скажу интернациональной стране? Это Советский Союз, когда мы все бок о бок воевали, бок о бок трудились на полях. Что я скажу? И не подписал. Ровно через 18 дней уже подходит второй раз с этим договором Полина Жемчужина, жена Молотова. Подписать, чтобы этот договор. И поговаривает, если Сталин не подпишет договор, то, возможно, коалицию пойдут в Германию, Америка и Англия. И вынужден был на это, Сталин подписал. Подписал, идет война, идет Тегеранская конференция. На Тегеранской конференции был поставлен вопрос. Сталин говорит, начинайте второй фронт. Нет, май-июнь 44-го года. То есть освобождают Крым, подписывает акт передачи, допустим, тому-тому, и откроет второй фронт. Так Сталин понял, что что-то заигрывает. И в конечном итоге май освободили Крым. Если Крым освободили 10 мая, то до 18 мая армия Толбухина, которая освобождала в основном Крым, генерала Петрова, который зашел в Краснодарскую край, крымских татар, более молодых бойцов собрали и отправили на труд армию. 21 бойцов. Труд армию. То есть, нет в армии татар. Крымских подрастающее поколение более 13
тысяч детей собрали, мобилизовали, опять же, на Урал, на трудармию. То есть остались одни старики, старухи, дети и женщины. В конечном итоге и это мало. Но они отправили. Сталин опять, открой второй фронт. Поставлен был вопрос перед Сталиным, Рузвельт, Черчилль. А у вас еще малые народы есть. А в малых народах, запомните, это 6,5 тысяч казанских татар. Греки, болгары, венгры, итого 45 тысяч. Их высылайте. Когда поставил такой вопрос, тогда Сталин понял. Ну и Берия ему помог. Своей разведкой узнал, для какой цели, что и чего. Цель была одна. Почерк сегодня идет. Если они ногой наступят на Крым, это значит Украина, Прибалтика, ихние. Краснодарский край до Грузии, ихние. Когда передали вот эти сведения Сталину, вот в 45-й год, вот здесь Рузвельт, Черчилль и Сталин, памятник поставили Ялта, они прибыли за получением подарка Крыма. Но Сталин ему показал. Но только я не могу понять, как мирно посадили их всех троих. Вы понимаете, это жертва. Сегодня то, что совершил преступление больше, чем Сталин, это Рузвельт, Черчилль. И вот след сегодня на Украине. Брат брата стреляет. Русский, украинцы, украинец русского. Теперь это украинец украинца. К чему? Кто руководит? Опять Запад. И сегодня они идут. Такой же раскол дали в нашем народе. Действительно, наш народ столько видел несправедливости, столько ненависти было вот это депортированным народом, это описать невозможно. Когда-нибудь увидите, я написал в 2 книгах, в 2 томах, и то, что сказал, и за каждой цифры буквы отвечаю. Героев Советского Союза сегодня говорят, раньше сказали 1-2. Дело дошло до 10 человек, герои Советского Союза у нас. Вот Алиме Абдинанова дали, только он герой России. А разве не герой Польши, Народной Республики Умер Адаманов? Улицы, школы названы. Посмотрите, что сделали здесь. Разбомбили их. Опять кто? Опять след с Запада. Сегодня у нас есть с вами вместе, единой семьей, с единым кулаком поставить вопрос и перед правительством Украины, перед Россией. Но Украина в одно ухо залетает, в другое вылетает. Они могут только сами себя поубивать. Но перед Россией. Сегодня крымским власти есть также след, который я вам говорил. Сегодня действительно в Крыму во власти есть подпольные, думающие о Западе. Но мы рождены здесь, и мы должны навсегда быть вместе. Спасибо вам за внимание. Я хотел бы дать слово теперь и молодежи нашей, которая расскажет несколько эпизодов, которые произошли в Великой Отечественной войне, как воевали. И приглашаю руководителя молодежной организации Руслана Олеговича. Великая Отечественная война забрала жизни миллионов людей. Горе и смерть зашли в каждый дом, и нет ни одной семьи, которую страшные события этих лет обошли бы стороной. И сейчас, в мирное время, мы не должны забывать и оставаться равнодушными к своему прошлому. Гордость за свое Отечество и благодарность каждому человеку, сражавшемуся за наши жизни, живет в каждом из нас. Мы должны помнить и ценить подвиги наших предков, рассказывать о них своим детям. Эти люди – наша гордость.
Анатолий Фетисян Абилович, участник Великой Отечественной войны, гвардии подполковник, командир 130-го гвардейского стрелкового полка, 44-й гвардейской стрелковой дивизии 65-й армии 1-го Белорусского фронта, Герой Советского Союза, полковник в отставке. Родился в расположенной в степном Крыму деревне Джадра-Шейх-Эли, ныне ударная Джанкойского района Автономной Республики Крым. Окончил 7 классов, работал трактористом в колхозе. В Красной армии с 1937 года. В 1939 году окончил пехотное училище в столице Грузии, в городе Тбилиси. В 1943 году ускоренные курсы военной академии имени Фрунзе. На фронте в Великую Отечественную войну с июля 1941 года. Был заместителем командира стрелкового батальона. За годы войны трижды ранен и контужен. 130-й гвардейский стрелковый полк под командованием Анатолия Фетисяна Абилова в период с 27 августа по 9 сентября 1944 года в боях по прорыву вражеской обороны на подступах к реке Нарев при ее форсировании в районе населенного пункта Корневск, расположенного в 10 километрах севернее польского города Сердск, расширенные и удержание плацдарма нанес врагу значительный урон в живой силе и технике. Полк за 9 дней прошел с боями 50 километров, освободил 16 населенных пунктов. Командир полка Абилов дважды представлялся к званию Героя Советского Союза. Но награждение ни в годы войны, ни в первые послевоенные годы и десятилетия не состоялось. После войны продолжал службу в армии. С 1947 года в запасе. Жил в городе Жуковский. С 1964 года работал на экспериментальном машиностроительном заводе Жуковского начальником штаба и заместителем директора завода по гражданской обороне. Многие годы являлся членом Совета ветеранов комсомола города, члена Президиума Совета ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов. Указом президента СССР от 5 мая 1990 года за умелое командование стрелковым полком, образцовое выполнение боевых заданий, командование на фронте, борьбы с немецко-фашистскими захватчиками и проявленное при этом мужество и героизм полковнику в отставке Абилову Анатолию Фетисяну Абиловичу присвоено звание Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». Награжден орденом Ленина 4 орденами Красного Знамени, орденами Суворова 3 степени, Кутузова 3 степени, Отечественной войны 1 степени, медалями иностранным орденом и медалью. Решением Совета депутатов города Жуковский от 4 мая 2005 года активному участнику Великой Отечественной войны, Герою Советского Союза, члену Совета ветеранов комсомола города, члену Президиума Совета ветеранов войны, труда, вооруженных сил и правоохранительных органов. Абилову присвоено звание «Почетный гражданин города Жуковского». Тейфук Абдуль, участник Великой Отечественной войны, командир 2-го стрелкового батальона, 175-го гвардейского стрелкового полка, 58-й гвардейской стрелковой дивизии, 57-й армии Степного фронта. В бою 26 сентября 1943 года батальон капитана Абдуля форсировал Днепр и захватил один из первых плацдармов в полосе Степного фронта в районе города Верхнеднепровск. Бойцы несколько дней удерживали захваченный плацдарм, обеспечив переправу на него главных сил полка. В ожесточенных боях врагу был нанесен большой урон в живой силе и технике. За умелое командование батальоном в боях при закреплении плацдарма на правом берегу Днепра и личное мужество Абдулю Тейфуку указом Президиума Верховного Совета СССР от 20 декабря 1943 года присвоено высокое звание Героя Советского Союза с вручением ордена Ленина и медали «Золотая звезда». 18 марта 1945 года гвардии майор Тейфук Абдуль погиб в одном из боев на территории Германии, не дожив до Великой Победы, почти 1,5 месяца. 24 марта 1945 года награжден орденом Красного Знамени. Спасибо. Я бы хотел дать слово дочери Милею Мустафага Османовой Уриатке. Дорогие уважаемые ветераны, уважаемые соотечественники-крымчане, мы сегодня присутствуем на мероприятии, где отмечаем 70-летие Великой Победы. И вот чем больше отдаляемся мы от этих дней Победы, тем мы чувствуем неоценимую, какой вклад
внес в этой борьбе советский народ, в числе которых сражался и крымско-татарский народ. Я представляю, значит, одного из простых солдатов той войны, которые, ну, вложили свой определенный вклад. Мой отец 17-го года рождения был уроженцем Алматы-Архан, Бахчисарайского района. Он поступил после окончания в автодорожный техникум Симферополя и, будучи студентом, ну, призвали его в действующую армию. И тут началась война, советско-финская война 39-40-х годов. Значит, призвали с действующей армии после начала войны, и часть направили остров Ханка. Остров Ханка является, значит, территорией Финляндии, которую Советский Союз тогда арендовал для, значит, для авиабазы, чтобы защищать западные границы Ленинграда, Финский залив, подступом Ленинграда. И, значит, защищали остров в составе вот этой авиабазы. Там были очень ожесточенная война шла. Настолько там было призвано где-то 24 тысячи человек, из них остались буквально единицы. И вот, значит, когда в 1941 году началась блокада Ленинграда, их из острова Ханка перебросили в блокадный Ленинград. Настолько он рассказывал свои воспоминания, что в декабре, это когда льдом было покрыто все, перевозили их кораблями Балтийского флота. И вот там за каждый клочок земли, значит, шли ожесточенные войны. И, значит, под ожесточенными бомбежками их часть перевезли уже в блокадный Ленинград. В блокадном Ленинграде он пробыл с первых дней, 872 дня. Он был шофером и возил продукты в этот блокадный Ленинград для детей и жителей Ленинграда. Даже вот фильм есть «Блокада Ленинграда», где показывают, значит, суровая зима. Там едут с открытыми кабинами, если в случае будет машина проваливаться под лед, и это, чтобы они спасали свою жизнь. И вот когда я смотрела этот фильм, вы знаете, это вставали перед глазами его рассказы. У него все это случилось. Значит, когда это самое провалилось полуторка в те годы, они возили, и, говорит, хорошо он спасся. А потом, значит, уже служил в Ленинграде. И после окончания блокады он все дни, он какие ужасы блокадного Ленинграда рассказывал, как мать ела своего умершего ребенка от голода. И, значит, после прорыва блокады служил западную часть перебросили для освобождения на Западный фронт. Значит, освобождали Прагу, он рассказывал, Варшаву, Вену. И с боями уже 9 мая он встречал победу в Берлине на обломках Рейхстага. И даже говорил, что мелом или чем-то он написал на стене Рейхстага Мишка Татарин. Он говорит, если я поехал бы, говорит, в Берлин, я бы, говорит, нашел эту запись, если бы это все сохранилось. Вот такой путь прошел. И за бои, которые он воевал в это остров Ханка, ему было присуждено орден Гангут-41. И вот у него был однополчанин. Он и родственником приходился, и односельчанином, и однокурсником. Значит, этот человек уже много лет, по истечении многих лет, уже в советское время, приехал в Москву. Он одел этот орден, и на Красной площади встретился трижды герой Советского Союза Алексей Мересьев. Вы знаете, он обратил на этот орден внимание. Он говорит, у вас Гангут 41, и говорит, вы служили в Гангуте. И, знаете, у них вот завязалась потом переписка. И в те годы было, конечно, трудно получить автомобиль. И благодаря вот этому знакомству, ходатайству Алексея Мересьева, этому человеку в 70-е годы, значит, выдали машину. Вот даже какие эти бывают. Вот. Так что, что я хочу сказать. Вот сейчас, как никогда, мы понимаем, какую неоценимую, значит, вклад они внесли
весь советский народ, в том числе и наш народ. И сейчас мы благодарны им за это мирное небо, ветеранам войны, участникам войны, пожелать им здоровья на многие годы, сил. И еще хотела бы выразить благодарность председателю регионального общества Крым-Бірлігі Сейтумеру Нуридиновичу за то, что он сегодня собрал, делает честь этим ветеранам, уважение. И он объединяет, старается, это человек великой души большой, объединить всех крымчан, независимо от их наций, во имя процветания, стабильности нашего Крыма. Крым наш единый дом, независимо, кто бы мы ни были. Мы должны хранить и быть единственными. Спасибо вам. Сейчас, я думаю, мы уже приступим к торжественной части. Поздравлять будем ветеранов. И поэтому приглашаю руководителей общественных организаций сюда для вручения подарков. А вас мы отдельно поздравим. Идем, вручим вместе. Цветы давайте. Вручайте. Вы тоже можете вручать. Давайте. Она вручает. Да. Всем подряд поздравляем. Здоровья. Так, пойдемте отсюда подряд. С удовольствием. Дай Бог вам здоровья. Живите долго. Долго живите. Поздравляем. Рано участники. Я все за отца. От имени греков Крыма хочу поблагодарить председателя региональной организации Крым-Бірлігі Ниметулаева Сейтумера, поблагодарить ваших сотрудников. Вам лично большое спасибо за то, что вы участвуете в таких, скажем, программах, таких событиях, отмечаете их. Мы готовы сотрудничать с вами всегда и везде. Я хочу пожелать вам успехов ваших во всех начинаниях. У вас хорошая команда, поэтому, я думаю, сообща мы достигнем правильных и хороших результатов. Спасибо большое.